Я с водой? Штаны снимай. Ты что? Штаны, говорю, снимай! Ты что делаешь? Ларочка. Так, добрый, цыган. Девчонка моя. Ну, запыляйся. Кто здесь? Да какая дочь? Дочь мы сейчас с тобой заделаем. Нет у тебя никакой дочери, а? Влюбился будто. первый раз. Да. Будешь с утра есть, прощай талия. А толстых замуж не берут. Да, тетя прось? Ну, добре. Если что, заради Гиппократа. Пойдем. Доктор, наверное, что-то напутал. Хозяин, говорим? Ну, дьяченко из соседней дома. Даже бандиты отказались у него квартиру снимать. Ну там реально такой клоповник. У вас тут так, такое, видишь, на молодое? Чё за дела? пованивает откажись. А ну, на, попробуй. Отравили. <laughs> чтобы вы понимали, у меня таких красавцев пять штук на неделю. <laughs> Попивал, бродяжничал. <laughs> <laughs> Умер, наверное, давно. Забыл бы ты своих прежних знакомых? А, этого алкаша. Да, все верно. Mm -hmm. Спробуй только пащу это, не тебе облик. Понял? Вы если решили поиграть в доброго и плохого мусора... Я понятия не имею, что ты сейчас сказал. А вот слово «гоплык» непонятно. У нашего палача фамилия такая. Чисто. Прикинь, нас даже ведь куры боятся. все срубило. Нажимаешь рот и убивается. Надо было и тебя убить, сука! А она ходит, врет всем, что он то без вести пропал. Спасибо. Андрюха, я его сам недавно видел в Киеве, мертвеца этого. Так на Ишачевса за ВСД. И до меня никто не приходил. Послушайте, у меня рабочий день окончен. Я спешу к жене. Да, и мой вам совет. Жайте домой. У -у -у. Я пойду. Стойте. А с его зубами все в порядке? Простите. Он так гордился здоровьем своих зубов, того я и спрашиваю. А, нет, нет, все зубы в порядке, Рогнеда Васильевна. Все до одного. Свободен.